Повышение пенсионного возраста и трудового стажа – это основные изменения, которые придут в страну, если внедрят пенсионную реформу. В феврале парламент должен проголосовать за соответствующий законопроект. Но сначала Кабмин решил обсудить нововведение с общественностью. Обсуждения эти скорее формальные, и правительство уже заявило, от главных новаций вряд ли откажутся. Иначе о стабильных пенсионных выплатах и тем более их повышении придется забыть. Так ли это, знает Артем Алешин. В Украине почти 14 миллионов пенсионеров. Две трети из них получают пенсию менее тысячи гривен. И лишь немногие в 10 раз больше. Эти цифры свидетельствуют о несовершенстве действующей пенсионной системы. Украинские пенсионеры одни из самых бедных в Европе. В среднем они получают от государства порядка 150 долларов в месяц. Это меньше, чем даже в Беларуси или России. Неудивительно, что каждый шестой пенсионер у нас работающий. 160 на 120. Да, да, да. Так бывает, а? Да, вот сейчас. Татьяна Полищук уже 40 лет на медицинской службе. Говорит, работать приходится, ведь пенсия не дотягивает даже до тысячи гривен. Хоть и зарплата не очень-то большая, но уже совместно с пенсией как-то можно сводить концы с концами. Однако, выплачивая даже такие небольшие суммы, государство тоже сводит концы с концами. Ежегодно пенсионеров становится все больше, а доходы пенсионного фонда падают, поскольку уменьшается количество работающих. Через 20 лет из-за демографического кризиса ситуация станет патовой. Десь к 30 року выйдет так, что кожен працюючий своих своїх внесків муситиме фінансувати пенсию больше, ніж одному пенсионеру то эти же внески мают быть, и чья какая пенсия? Чтобы не повышать налоги и своевременно выплачивать пенсии, нужно увеличить количество работающих. Для этого Кабмин собирается на 10 лет увеличить трудовой стаж и повысить пенсионный возраст. На два года для мужчин-госслужащих и на пять лет для всех женщин. Но если для первых изменения вступят в силу с 2013-го, то возрастная планка для прекрасного пола будет подниматься постепенно, ежегодно на полгода в течение десятилетия. То есть в следующем году 56 лет, а уже к 2020-му пенсионный возраст достигнет 60 -ти. За переработку государство обещает поощрить женщин. Бюджетникам, учителям, медикам, работникам культуры выплатят первую пенсию в десятикратном размере. Другим категориям тоже сделают надбавку. Правда, намного скромнее. Якщо жінка виходить на пенсію і її термін виходу збільшується з 55 на півроку, вона отримує до пенсії 2,5%. І отак от по 2,5% за кожні півроку за кожні до 25% в кінці кінців. Татьяна Кириченко може розраховувати на 10% повышение пенсії, ведь їй придется отработать на два больше. Дополнительные деньги, конечно, не помішають, але рассчитывать на многое не приходится, сетует Тетяна. Если у меня будет пенсия минимальная, то есть около 1000 гривен, то мне эти 100 гривен погоды не сделают. На сегодняшний день, на эти 100 гривен, мне, извините, можно купить... 30 буханок хлеба. Намного больше можно позволить себе на специальные пенсии, которые получают около 4 тысяч украинцев. Ведь эти суммы в десятки раз превышают обычные. Среди особенных – герои СССР, депутаты, военные госслужащие. Реформа ограничивает размер спецпенсии. Теперь она будет равняться 12 прожиточным минимумам. Сейчас это 9 тысяч гривен. И работающие пенсионеры ее уже не получат. Когда государственный служба, который пенсионного века, ему предназначили специальную пенсию, будет продолжать работать на державной службе, ему будет выплачивать только страховая пенсия, а после не полностью специально. В Кабмине говорят, одна из главных задач для власти сейчас – вывести бизнес из тени. Ведь многие работодатели часть зарплаты выплачивают в конвертах. И официальный заработок, с которого идут пенсионные отчисления, минимален. А некоторые вообще не оформляют работников. Правительство обещает подготовить закон о легализации зарплат до старта пенсионной реформы. Ми будемо посилювати і адміністративну відповідальність, особливо за нереєстрацію робочих місць. Інакше у нас в перспективі колосальні проблеми. Детінізація заробітків важна і для второго етапу пенсіонної реформи. Она предусматривает, що кожен работающий сможет самостоятельно пополняти свой пенсіонний счет, хотя розмір дополнительных отчислений ограничили. Вначале не более 2% от зарплаты, а через 5 лет уже 7%. Отвечать за сбережения будет пенсионный фонд, но ему позволят зарабатывать на этих деньгах, как банку или инвест предприятиям. При этом менеджером, решающим на чем же зарабатывать, станет частная компания. Вот это и беспокоит тех, кто может накопить себе пенсию. Ирина Жигемонт не прочь в будущем увеличить свое пенсионное довольствие, но она не доверяет частным финансовым компаниям, ведь в период кризиса они показали себя не с лучшей стороны. Зная нашу систему вкладов, где гарантия того, что я увижу эти деньги через 30 лет, и мне их, и что я буду делать, и, как, если вдруг этот фонд откажется мне выплачивать э, те деньги, которые я вложила. Чтобы накопительная система не превратилась в очередную финансовую пирамиду, государство обещает вначале разработать жесткий механизм контроля за пенсионными деньгами и только затем внедрять ее в жизнь. Пенсионная реформа еще может претерпеть изменения, утверждают в Кабмине, и обсуждение Продолжается. Правда, в довольно узком кругу, в основном на круглых столах в госструктурах. Но уже в следующем месяце парламент должен принять решение. Артем Алешин, Алексей Стеченко, Сергей Ермаков. Подробности недели. Телеканал Интер.